Привет! Тема «Абиссинский кризис». Абиссинский кризис – это международный кризис, разразившийся в результате экспансионистских устремлений королевства Италия. Значимый этап политики умиротворения, проводившийся правительствами Великобритании Третьей Французской Республики в 1933-1939 годах. В условиях европейской гонки вооружений кризис продемонстрировал несостоятельность Лиги наций как инструмента регулирования международных отношений. Апогеем кризиса стало начало Второй Итало-Эфиопской войны. Данный кризис имел длительные последствия для системы международных отношений. Плюс также можно сказать, что Абиссинский кризис, или также его именуют инцидентом Уау-Уау, был международным кризисом 1935 года, возникшим в результате спора из-за города Уау-Уау, который затем превратился в конфликт между итальянским королевством, управляемым национальной фашистской партией, и Эфиопской империей, тогда широко известной как Абиссиния. Лига наций вынесла решение против Италии, проголосовала за экономические санкции, но они так и не были применены в полной мере. Италия проигнорировала санкции, вышла из Лиги наций, заключила специальное соглашение с Великобританией и Францией и в конечном итоге оккупировала Эфиопскую империю Абиссинию после победы во Второй Итало-Эфиопской войне. Обычно считается, что данный кризис дискредитировал Лигу наций. Итало-Эфиопский мирный договор 1928 года гласил, что граница между итальянским Сомалилендом и Эфиопией проходит в 21 лигу. Лига – это общее название ряда исторических единиц измерения расстояния от побережья Банадира и параллельно ему приблизительно 118,3 километра, 73,5 мили. В 1930 году Италия построила форт Уауале в восточном Агадене, далеко за пределами 21 лиги. Форт находился в пограничной зоне, которая не была четко определена. 29 сентября 1934 года Италия и Абиссиния опубликовали совместное заявление, в котором отказались от любой агрессии друг против друга. 22 ноября 1934 года силы эфиопского ополчения численностью 1000 человек во главе с 3 эфиопскими военно-политическими командирами прибыли в окрестности Уау-Уала и официально попросили дислоцированный там гарнизон Дубата, насчитывающий около 60 солдат, уйти из этого места. Сомалийский сержант, возглавлявший гарнизон, отказался уходить и предупредил капитана, командующего гарнизоном Уордера, расположенного в 20 километрах, 12 милях от него, о том, что произошло. На следующий день Эфиопская пограничная комиссия прибыла в Уау-Уау, началось обследование границы между британским Сомалилендом и Эфиопией. Комиссии противостояли недавно прибывшие итальянские силы. Британские члены комиссии по установлению границы выразили протест, но отступили, чтобы избежать международного инцидента. Эфиопские члены комиссии по установлению границы, однако, остались в Уау-Уале. Итак, эфиопское правительство, стремившееся противостоять итальянской экспансии в регионе, тайно обратилось за помощью к Великобритании. Великобритания и Эфиопия учредили пограничную комиссию с целью определения будущей границы государства с британским Сомалилендом. Получив сведения об этом, глава итальянского правительства Бенито Муссолини принял решение воспрепятствовать функционированию комиссии, решил устроить военную провокацию. С 5 по 7 декабря по причинам, которые так и не были четко установлены, произошла перестрелка между гарнизоном сомалийцев, находившихся на итальянской службе, и отрядом вооруженных эфиопов. По словам итальянцев, эфиопы атаковали сомалийцев. По словам эфиопов, итальянцы атаковали их при поддержке танков и авиации. В итоге было убито примерно 107 эфиопов и 50 итальянцев и сомалийцев. Также имеется такое описание, указывающее, что итальянское вооруженное формирование при поддержке авиации и танковых частей атаковало в районе Уау-Уала эфиопский отряд, осуществлявший защиту британско-эфиопской демаркационной комиссии.
декабря 1934 года император Эфиопии Хайли Селасси выразил протест против итальянской агрессии в Уауале. 8 декабря Италия потребовала извинений за агрессию Эфиопии. 11 декабря в дополнение к этому требованию выдвинула другое о финансовой и стратегической компенсации. 3 января 1935 года Эфиопия обратилась в Лигу наций с просьбой о третейском об арбитражном разбирательстве спора, возникшего в связи с инцидентом Уау-Вау. Однако ответ Лиги наций был неубедительным. Последующий анализ, проведенный арбитражным комитетом Лиги наций, освободил обе стороны от какой-либо вины во всех событиях. Вскоре после первоначального обращения Эфиопии министр иностранных дел Франции Пьер Лаваль и министр иностранных дел Великобритании Сэмюэль Хор встретились в Риме с итальянским диктатором Бенито Муссолини. 7 января 1935 года встреча Лаваля и Муссолини привела к заключению франко-итальянского соглашения, которое передало Италии часть французского Сомалиленда, ныне Джибути, пересмотрело официальный статус итальянцев, удерживаемым Францией и Тунисией, по сути, развязала Италии руки в отношениях с Эфиопией. В обмен Франция надеялась на поддержку Италии в борьбе с Германией. 25 января 5 итальянских аскари, солдат, были убиты эфиопскими войсками близ Уауала. 10 февраля 1935 года Муссолини мобилизовал 2 дивизии. 23 февраля Муссолини начал отправлять большое количество войск в Эритрею, итальянский Сомалиленд. Итальянские колонии, граничившие с Эфиопией на северо-востоке и юго-востоке соответственно. Международный протест в ответ на наращивание военного присутствия, военной мощи был незначительным. 8 марта Эфиопия вновь обратилась с просьбой об арбитраже и отметила наращивание итальянской военной мощи. 3 дня спустя Италия и Эфиопия договорились о нейтральной зоне в Агадене. 17 марта в ответ на продолжающееся наращивание итальянской армии Эфиопия вновь обратилась к Лиге наций за помощью. 22 марта итальянцы уступили давлению Лиги наций и стали рассматривать спор, возникший в связи с инцидентом в Уауале, но продолжили мобилизацию своих войск в регионе. 11 мая Эфиопия вновь выразила протест против продолжающейся мобилизации Италии. В период с 20 по 21 мая Лига наций провела специальную сессию для обсуждения кризиса в Эфиопии. 19 июня Эфиопия запросила нейтральных наблюдателей. С 23 по 24 июня Великобритания пыталась подавить кризис, направив заместителя госсекретаря по иностранным делам Энтони Идена для посредничества в заключении мирного соглашения. Попытка не увенчалась успехом, и стало ясно, что Муссолини был настроен на завоевание. 25 июля Великобритания ввела эмбарго на продажу оружия как Италии, так и Эфиопии. Многие историки полагают, что эмбарго был ответом на указ Италии о том, что она будет рассматривать продажу оружия Эфиопии как акт недружелюбия по отношению к Италии. Но другие наблюдатели полагают, что Великобритания защищала свои экономические интересы в Восточной Африке. Великобритания вывела свои военные корабли с Средиземного моря, что обеспечило Италии дальнейший беспрепятственный доступ в Восточную Африку. 25 июня официальные лица Италии и Эфиопии встретились в Гааге для обсуждения арбитражного разбирательства. К 9 июля переговоры провалились. 3 августа Лига наций предотвратила проведение арбитражных переговоров по вопросу о суверенитете Уауала. 12 августа Эфиопия призвала к отмене эмбарго на поставки оружия. 16 августа Франция и Великобритания предложили Италии крупные уступки в Эфиопии, чтобы попытаться предотвратить войну, но Италия отклонила эти предложения. 22 августа Великобритания подтвердила свою приверженность эмбарго на поставки оружия. 4 сентября Лига наций провела повторное заседание и сняла с Италии и Эфиопии всякую ответственность за инцидент в Уауале на том основании, что каждая сторона считала, что Уауал находится в пределах ее собственных территориальных границ. 10 сентября Лаваль, Иден и даже Хор договорились об ограничениях санкций против Италии. 25 сентября Эфиопия вновь обратилась с просьбой о предоставлении нейтральных наблюдателей. 27 сентября британский парламент поддержал инициативу Кони Целиакуса и единогласно одобрил введение санкций против Италии, если она продолжит свою агрессивную политику в отношении Эфиопии. Октября 1935 года, вскоре после того, как Лига наций по сути оправдала обе стороны в инциденте в Уауале, итальянские вооруженные силы из Эритреи вторглись в Эфиопию без объявления
войны, что побудило Эфиопию объявить войну Италии, и таким образом это положило начало Второй Итало-Эфиопской или Итало-Абиссинской войне. 7 октября в ходе так называемого инцидента Ридала Лига наций объявила Италию агрессором и начала медленный процесс введения экономических санкций против Италии. Однако санкции были ограниченными, поскольку они не запрещали поставку нескольких жизненно важных материалов, таких как нефть, и не были приняты всеми членами Лиги наций. Канадский делегат Лиги наций Уолтер Александр Ридал предложил Лиге наций добавить к санкциям сталь и нефть, что заставило мировую прессу заговорить о канадской инициативе и о смелом решении премьер-министра Канады Маккензи Кинга добиваться нефтяных санкций против Италии. Ридал, который действовал самостоятельно, был быстро дезавуирован Маккензи Кингом, который характерно объявил, что то, что он принял решение, абсолютно неверно, что он, Маккензи Кинг, ни по какому поводу не принимал решения и никогда не слышал о канадской инициативе. Оппозиция Маккензи Кинга к канадской инициативе Ридала была продиктована внутренней политикой, поскольку Муссолини вызывал всеобщее восхищение в католическом Квебеке, особенно среди его националистически настроенной интеллигенции. А либеральная партия Маккензи Кинга только что получила большинство мест в Квебеке на выборах 1935 года. Маккензи Кинг был в ужасе от возможности того, что Канада возьмет на себя инициативу по введению нефтяных санкций против Италии, что приведет к потере либералами своих мест в Квебеке на следующих выборах. Таким образом, о канадской инициативе больше ничего не было слышно. Соединенные Штаты, которые в целом были безразличны к слабым санкциям Лиги наций, увеличили свой экспорт в Италию, а Великобритания и Франция не предприняли никаких серьезных действий против Италии. Даже применение Италии химического оружия и другие действия, нарушающие международные нормы, мало что изменили в пассивном подходе Лиги наций к ситуации. В конце декабря 1935 года Хор из Великобритании и Лаваль из Франции предложили заключить секретный пакт Хора-Лаваля, который положил бы конец войне, но позволил Италии контролировать обширные территории Эфиопии. Муссолини согласился рассмотреть этот план, чтобы выиграть время, опасаясь нефтяных санкций против Италии, но у него не было намерения принимать его. Этот план вызвал резонанс и резкую общественную критику в Великобритании и Франции, когда информация о нем просочилась в СМИ. Хор и Лаваль были обвинены в предательстве эфиопов, и оба подали в отставку. Пакт был расторгнут, но распространилось мнение, что Великобритания и Франция несерьезно относились к принципам Лиги наций. Война продолжалась, и Муссолини обратился к немецкому диктатору Адольфу Гитлеру заключить союз. В марте 1936 года Гитлер ввел войска в Рейнскую область Рейнланд, что было запрещено Версальским мирным договором. Французы теперь так отчаянно хотели заручиться поддержкой Италии против немецкой агрессии непосредственно на своей границе, что не стали предпринимать никаких дальнейших действий с применением санкций. Поскольку Франция была готова отдать Эфиопию или Абиссинию Муссолини, его войска могли продолжать свою войну относительно беспрепятственно. Хайле Селасия был вынужден отправиться в изгнание 2 мая. Все санкции, введенные Лигой наций, были отменены после захвата итальянцами столицы Эфиопии, столицы Аддис-Абеба, 5 мая 1936 года. Затем Эфиопия была объединена с другими итальянскими колониями и стала итальянской Восточной Африкой. Эфиопия никогда официально не сдавалась и не капитулировала. В результате 6 стран не признали оккупацию Италии в 1937 году. Китай, Новая Зеландия, Советский Союз, Испания, Мексика и Соединенные Штаты. Итальянский контроль над Эфиопией никогда не был полным из-за продолжающейся партизанской деятельности, которую британцы позже использовали в своих интересах во время Второй мировой войны. Однако к 1940 году Италия полностью контролировала 3/4 территории страны. Конец итальянской Восточной Африки наступил быстро во время Второй мировой войны. В начале 1941 года в рамках Восточноафриканской кампании союзные войска начали наступательные действия против изолированной итальянской колонии. 5 мая 1941 года, через 5 лет после того, как итальянцы захватили столицу, император Хайле Селасия прибыл в столицу. Были также серьезные последствия для Лиги наций. Пакт или соглашение Хора-Лаваля продемонстрировало недоверие Великобритании и Франции к Лиге наций. Адольф Гитлер начал отменять Версальский мирный договор. Великобритания и Франция выглядели еще слабее, по мнению Германии, Италии и Соединенных Штатов.
7 июня 1936 года, зачитываю документ как есть, император Хайли Селасия указывал 7 июня 1936 года: «Я, Хайли Селасия, император Эфиопии, нахожусь здесь сегодня, чтобы потребовать справедливости, которая причитается моему народу, и потребовать помощи, обещанной ему 8 месяцев назад, когда 50 стран заявили, что агрессия была совершена в нарушении международных договоров. Нет прецедента, чтобы сам глава государства выступал в этой ассамблее, но также нет прецедента, чтобы народ стал жертвой такой несправедливости и в настоящее время находился под угрозой сдачи своему агрессору. Кроме того, никогда прежде не было примера, чтобы какое-либо правительство приступало к систематическому уничтожению нации варварскими средствами, нарушение самых торжественных обещаний, данных народами земли, о том, что против невинных людей не следует применять ужасный яд вредных газов. Именно для того, чтобы защитить народ, борющийся за свою вековую независимость, глава Эфиопской империи прибыл в Женеву, чтобы выполнить этот высший долг после того, как сам возглавлял свой сражающийся народ. Хайли Селасия, я молюсь всемогущему Богу, чтобы он избавил народы от ужасных страданий, которые только что были причинены моему народу, и свидетелями которых были официальные лица, сопровождающие меня сюда, охваченные ужасом. Мой долг проинформировать собравшееся в Женеве правительство, несущее ответственность за жизни миллионов мужчин, женщин и детей, о смертельной опасности, которая им угрожает, рассказать им о судьбе, постигшей Эфиопию. Итальянское правительство развязало войну не только против воинов. Прежде всего, оно атаковало население, удаленное от военных действий, с целью терроризировать и истреблять его. В начале, ближе к концу 1935 года, итальянская авиация сбросила на армию бомбы со слезоточивым газом. Их воздействие было незначительным. Солдаты научились рассеиваться, ожидая, пока ветер быстро развеет ядовитые газы. Затем итальянская авиация применила иприт. На вооруженные группы были сброшены бочки с жидкостью, но и это средство оказалось неэффективным. Жидкость подействовала лишь на нескольких солдат, а бочки на земле сами по себе были предупреждением войскам и населению об опасности. Именно в то время, когда проводились операции по окружению Мекеле, итальянское командование, опасаясь разгрома, последовало процедуре, о которой теперь мой долг сообщить всему миру. На борту самолетов были установлены специальные распылители, которые могли распылять над обширными территориями мелкий смертоносный дождь. Группы из 9, 15, 18 самолетов следовали друг за другом так, что исходящий от них туман образовывал сплошную завесу. Таким образом, начиная с конца января 1936 года, солдаты, женщины, дети, крупный рогатый скот, реки, озера и пастбища постоянно были залиты этим смертоносным дождем. Чтобы систематически уничтожать все живое, чтобы более уверенно отравлять воды и пастбища, итальянское командование заставляло свою авиацию пролетать снова и снова. Это был главный метод введения войны. Само совершенство варварства состояло в том, чтобы сеять опустошение и террор в наиболее густонаселенных районах территорий, в точках, наиболее удаленных от места боевых действий. Цель состояла в том, чтобы посеять страх и смерть на большей части территорий Эфиопии. Эта устрашающая тактика увенчалась успехом. Люди и животные погибли. Смертоносный дождь, обрушившийся с самолетов, заставил всех, кого он коснулся, взлететь, крича от боли. Все те, кто пил отравленную воду или ел зараженную пищу, также умерли в ужасных страданиях. Жертвами итальянского иприта стали десятки тысяч человек. Именно для того, чтобы осудить цивилизованный мир за пытки, которым подвергается эфиопский народ, я решил приехать в Женеву. Никто, кроме меня и моих отважных товарищей по оружию, не мог бы представить Лиге наций неоспоримое доказательство. Обращения моих делегатов, адресованные Лиге наций, остались без ответа. Мои делегаты не были свидетелями. Вот почему я решил приехать сам, чтобы засвидетельствовать о преступлении, совершенном против моего народа, и предупредить Европу о судьбе, которая ее ожидает, если она склонится перед свершившимся фактом. Нужно ли напоминать собрание о различных этапах эфиопской драмы? На протяжении последних 20 лет, будь то в качестве прямого наследника регента империи или императора, я никогда не переставал прилагать все свои усилия для того, чтобы принести моей стране блага цивилизации, в частности, установить добрососедские отношения с соседними державами. В частности, мне удалось заключить с Италией договор о дружбе 1928 года, который абсолютно запрещал прибегать под каким бы то ни было предлогом к силе оружия, заменяя силу и давление примирением и арбитражем, на которых цивилизованные нации основывают международный порядок. Кратко,
император указал, я добился бы еще больших результатов для своего народа, если бы на моем пути не возникали всевозможные препятствия со стороны итальянского правительства. Действительно, итальянское правительство, как оно открыто заявило, никогда не прекращало готовиться к завоеванию Эфиопии. Договоры о дружбе, которые оно подписало со мной, не были искренними. Их единственной целью было скрыть от меня свои истинные намерения. Итальянское правительство утверждает, что в течение 14 лет оно готовилось к своему нынешнему завоеванию. Поэтому сегодня оно признает, что когда оно поддержало вступление Эфиопии в Лигу наций в 1923 году, когда оно заключило договор о дружбе в 1928 году, когда оно подписало Парижский пакт, запрещающий войну, оно обманывало весь мир. В этих торжественных договорах правительству Эфиопии были предоставлены дополнительные гарантии безопасности, которые позволили бы ему добиться дальнейшего прогресса на конкретном пути реформ, на который оно вступило и которому оно посвящает все свои силы и все свое сердце. Император объяснил, инцидент в декабре 1934 года стал для меня ударом молнии. Итальянская провокация была очевидна. Я без колебаний обратился в Лигу наций. Я сослался на положение международного договора 1928 года, принципы пакта. Я настаивал на процедуре примирения и арбитража. К несчастью, для Эфиопии это было время, когда определенное правительство считало, что ситуация в Европе требует любой ценой заручиться дружбой Италии. Платой за это стал отказ Эфиопии от независимости из-за жадности, алчности итальянского правительства. Это секретное соглашение, противоречащее обязательствам по пакту, оказало огромное влияние на ход событий. Эфиопия и весь мир пострадали от его катастрофических последствий. За этим первым нарушением пакта последовали многие другие. Чувствуя себя ободренным в своей политике против Эфиопии, итальянское правительство лихорадочно начало готовиться к войне, полагая, что согласованное давление, которое начало оказываться на правительство Эфиопии, повлияет на сопротивление моего народа итальянскому господству. Время должно было прийти, поэтому на пути были созданы всевозможные трудности с целью прекращения процедуры примирения и арбитража. На пути этой процедуры были созданы всевозможные препятствия. Правительство пытались помешать правительству Эфиопии найти арбитров среди своих граждан. Когда был создан арбитражный суд, было оказано давление с целью вынесения решения благоприятного для Италии. В сжатом виде император Эфиопии подчеркивает, был принят вывод о том, что итальянское правительство нарушило пакт и находилось в состоянии агрессии. Я без колебаний заявил, что не желаю войны, что она была навязана мне, и я должен бороться исключительно за независимость и целостность моего народа, и что в этой борьбе я был защитником дела всех малых государств, попадающих под жадность могущественного соседа. В октябре 1935 года 52 страны, которые слушают меня, заверили меня в том, что агрессор не восторжествует, что ресурсы пакта будут использованы для обеспечения господства права и отказа от насилия. Я прошу 52 страны не забывать сегодня о политике, к которой они приступили 8 месяцев назад. Несмотря на неполноценность моего оружия, полное отсутствие авиации, артиллерии, боеприпасов, больничных служб, мое доверие к Лиге наций было абсолютным. Хайли Селасия, я считал невозможным, чтобы 52 нациям, включая самую могущественную в мире, успешно противостоял один агрессор. Полагаясь на веру, обусловленную международными договорами, я не готовился к войне. Когда опасность стала более острой, осознавая свою ответственность перед своим народом, в течение первых 6 месяцев 1935 года я пытался приобрести вооружение. Многие правительства объявили эмбарго, чтобы помешать мне сделать это, в то время как итальянскому правительству через Суэцкий канал были предоставлены все возможности для бесперебойной транспортировки войск, оружия и боеприпасов без каких-либо протестов. Император утверждает, 3 октября 1935 года итальянские войска вторглись на мою территорию. Всего через несколько часов я объявил всеобщую мобилизацию. В своем стремлении сохранить мир, я, следуя примеру великой страны в Европе, накануне Великой войны приказал своим войскам отойти на 30 километров, чтобы устранить любой предлог для провокации.
Война тогда происходила в ужасных условиях, о которых я рассказал. В этой неравной борьбе между правительством, контролирующим более 42 миллионов жителей, имеющим в своем распоряжении финансовые, промышленные и технические средства, которые позволили ему создавать неограниченное количество самого смертоносного оружия, и с другой стороны, небольшим народом, численностью 12 миллионов человек без оружия, без ресурсов, имея на своей стороне только справедливость своего собственного дела и обещания Лиги наций. Какую реальную помощь оказали Эфиопии 52 страны, которые объявили итальянское правительство виновным в нарушении пакта и обязались предотвратить торжество агрессора. Я возлагал все свои надежды на выполнение обязательств. Моя уверенность была подтверждена неоднократными заявлениями, сделанными в Совете о том, что агрессия не должна вознаграждаться, и что применение силы закончится тем, что агрессора заставят склониться перед правом. В декабре 1935 года Совет совершенно ясно дал понять, что его чувства совпадают с чувствами сотен миллионов людей, которые во всех частях мира протестовали против предложения о расчленении Эфиопии. Я защищал интересы всех малых народов, которым угрожает агрессия. Что стало с обещаниями, данными мне еще в октябре 1935 года? Я с огорчением, но без удивления отметил, что 3 державы считали свои обязательства по пакту абсолютно бесполезными. Их связи с Италией побудили их отказаться принимать какие бы то ни было меры для того, чтобы остановить итальянскую агрессию. Для меня было глубоким разочарованием узнать позицию определенного правительства, которое, постоянно заявляя о своей скрупулезной приверженности пакту, неустанно прилагало все свои усилия, чтобы воспрепятствовать его соблюдению. Как только предлагалась какая-либо мера, которая, вероятно, была бы быстро эффективной, придумывались различные предлоги, чтобы отложить даже рассмотрение этой меры. Правительство Эфиопии никогда не ожидало, что другие правительства будут проливать кровь своих солдат, защищая пакт, когда на карту не были поставлены их собственные личные интересы. Эфиопские воины просили только о средствах для самозащиты. Я неоднократно обращался с просьбой о финансовой помощи для приобретения оружия, и в этой помощи мне постоянно отказывали. В чем же тогда на практике заключается смысл статьи 16 пакта и коллективной безопасности? Правительства некоторых держав, в том числе наиболее влиятельных членов Лиги наций, только что выступили в своих парламентах с заявлением о том, что поскольку агрессору удалось оккупировать значительную часть территории Эфиопии, они предлагают не продолжать применение каких-либо экономических и финансовых мер против итальянского правительства. Я утверждаю, что проблема, представленная сегодня Ассамблеей, гораздо шире. Это не просто вопрос урегулирования итальянской агрессии. Это коллективная безопасность, это само существование Лиги наций, это уверенность, которую каждое государство должно выражать в международных договорах, это ценность обещаний, данных малым государствам, что их целостность и независимость будут уважаться и обеспечиваться. Это принцип равенства государств. Одним словом, на карту поставлена международная мораль. Никакие тонкости не могут изменить проблему или сместить основания для обсуждения. Я со всей искренностью представляю эти соображения Ассамблеи, в то время, когда моему народу угрожает истребление, когда поддержка Лиги наций может отразить последний удар. Может ли мне быть позволено говорить с полной откровенностью, без утайки, со всей прямотой? За пределами Царства Божия нет нации, которая была бы выше другой. Неужели поставленные перед фактом агрессии государства склонятся перед силой? Сегодня жертва мы, завтра наступит ваша очередь. Если случится так, что сильное правительство обнаружит, что оно может безнаказанно уничтожать слабый народ, тогда пробьет час для этого слабого народа обратиться к Лиге наций. Бог и история запомнят ваши решения. Хайли Селасий указывал, я слышал утверждение о том, что санкции, которые уже применялись, не достигли своей цели. Это случай не невозможности остановить агрессора, а отказа остановить агрессора. Столкнувшись с многочисленными нарушениями итальянским правительством всех международных договоров, запрещающих обращение к оружию и использование варварских методов ведения войны, я считаю своим болезненным долгом отметить, что сегодня была предпринята инициатива с целью усиления санкций. Разве эта инициатива не означает на практике сдачу Эфиопии агрессору? Поставленный агрессором лицом к
лицу с свершившимся фактом, собирается ли государство создать ужасный прецедент преклонения перед силой. От имени народа Эфиопии, члена Лиги наций, я прошу Ассамблею принять все надлежащие меры для обеспечения соблюдения пакта. Хайли Селасси. Я вновь заявляю свой протест против нарушений международных договоров, жертвой которых стал эфиопский народ. Я заявляю перед лицом всего мира, что император, правительство и народ Эфиопии не склонятся перед силой, что они сохранят свои заявления о том, что они будут использовать все доступные им средства, чтобы обеспечить торжество права и уважение пакта. Я спрашиваю 52 страны, которые дали эфиопскому народу обещание помочь ему в сопротивлении агрессору. Что вы готовы сделать для Эфиопии? И великие державы, которые обещали гарантии коллективной безопасности малым государствам, над которыми нависает угроза того, что их однажды может постигнуть участь Эфиопии. Я спрашиваю, какие меры вы намерены предпринять? Представители мира, я прибыл в Женеву, чтобы исполнить среди вас самую тягостную из обязанностей главы государства. Какой ответ я должен дать своему народу? Важно указать, данный документ состоит из 10 частей. Я все сжала, думаю, на этом все. Всего хорошего.